Качка денег никуда. Они просто их сожрут и все. С нас уже забрали деньги за то, что мы на бензин платили. С нас забрали деньги на дороги. Где они все, нигде. А это лишний раз дополнительное то самое. Деньги на кому-то в карман. А то, что люди сами себя обслуживают, то не обслуживают. Теперь кому-то, опять же, сделают станции техобслуживания чьи-то. Угу, ну, не, не, не нужно, потому что это будет очередная выкачка денег. Угу. Водитель, который ездит, он сам смотрит нормально за своей машиной. Никто же на поломанной машине не ездит. Э, это будет просто очередная выкачка денег. Влияет ли... Э... Когда был техосмотр, вот когда его еще не отменили, влияет ли техосмотр на состояние на ДТП? На ваш, я ваш считаю, мнению? что нет, потому что это, я же говорю, что если водитель ездит, он нормально смотрит сам за своей машиной. На поломанной машине ездить, ездить. То есть я считаю, что это не нужно, угу. если мое мнение. Угу. Как вы к этому относитесь? Нужно это делать или не нужно? на ваше мнение? Конечно, не нужно. Почему? Кто хочет, машина говорится, работала и, была исправна, то она всегда будет работать исправно. А кто не хочет, то будет искать все равно причины, все равно какие-то лазейки будет всех смотрели, будет, а только финансово. То есть он не нужен, обязательно. Да, нет. нет. Хорошо, спасибо большое. Не имеет никакого смысла, по причине, что каждый водитель не выйдет на рейс, нормальный адекватный таксист, он не выйдет в рейс на поломанном автомобиле. Угу. То есть в любом случае водитель Таксист с опытом, он будет всегда следить за этим моментом, отслеживать этот момент. Потому что это, в первую очередь, безопасность водителя, во-вторых, не водителя, а пассажиров, угу. ну и, в том числе, и водителей. То есть вы считаете, это бессмысленно? бессмысленно. Да. Это с... С... Начнется та же самая бюрократия, с... каждый день ездить.